water and I wanna be with them. There are slugs in the water and I wanna be with them. There are slugs in the water and I wanna be with them. There are slugs in the water and I wanna. Спасибо. Слышно все, да? It's not the dark winds from the north, but the cold winds from the south that drive the witches in. And I feel fine. Would you like to join in? And then I get angry, and maybe it's the fungi in my head. It's like the dark winds from the north, but the cold winds from the south. I drive the witches in. I drive my riches and I feel fine. Would you like to join in? Call my ancestors on the phone. Call my ancestors on the phone. Call my ancestors on the phone. Спасибо. Так, то, что в трех четвертях. Давай сразу с текста. Раз, раз, два, три, раз, два, три. I live in sorrow and I live in pain. I don't have time for anything. One of these days I'll do some magic and maybe things will turn my way. But for now, all of my actions are useless and futile. Most of the time they just lead to more pain. One of these days I'll do some magic and maybe things will turn my way. But for now, oh, la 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 la. Ну да. Машусь. It's a mushroom soup with a can of worms and choke it up. Something useful that I did today, not any other day without going anywhere. Tell myself there's something else to do. Tell myself there's something else to do. Thank you.
mushroom soup with a can of worms and choke it up. Something useful that I did today, not any other day without going anywhere. Tell myself there's something else to do. Tell myself there's something else to do. Спасибо. Вот, кстати, как раз эти самые белухи. Так, можно, наверное, начать медленно, а потом быстро или сразу быстро? Давай, давай, медленно. Давай медленно начнем, а потом ускорим. Попадем еще до кромки. Да, да, конечно. Как обычно. I buried a toad under the threshold of your state-funded house on the night of the fires, and walking through town, and it got really dark soon. I went walking through town, but nobody told you. I buried a toad under the threshold of your state-funded house on the night of the fires. If a vampire should burst through the grave of a dead toad, then the vampire life shall give, and suddenly the toad shall live. Спасибо. Сейчас попробуем сыграть новую песню. Точно все слышно, да, там укулеле? А, это только я себя не слышу, хорошо? Не-не-не-не, тогда заводиться будет, наверное. Да-да-да. Можешь шейкером там же. Mystic voice, it calls my name, whispering my secret name. Come to me. I cover my ears and eyes with wax,
try to resist this wicked hex, whispering my secret names in the wind. Типа интро, и там просто каждый удар последняя фраза. Которые дурацкая мелодия, которая уже несколько дней не выходит из моей головы, но из нее надо сделать песню. Вот. Ну ладно. И, наверное, да. Че, у нас дофига времени. Не придется играть... А? До 45? Давай сыграем тогда... Можно тогда, да, Knife и Knife, потом Риту и все. Да. Не, ну может быть и будет, тогда может еще Ape Man в конце. Давай так. А о чем говорит? Не, нет, это самое Knife, наверное. Хочешь сейчас Knife? Давай Knife сначала, наверное. Давай, играй, я сейчас. Вот так, да? Вот такой. Wait much longer. He wants happiness back. He wants control of our bodies and everything we've lacked. Think I even liked it when the feeling was mine. Little something of my body. Is it the warmth inside? And when we come home, we want it quiet and cold. We want you to sing us a song. And when we come home, we pull the curtains down, making sure that the TV is on. А тут еще нету. Ха!
Сейчас. Там еще есть сначала это самый второй куплет, да. If you move a bit closer, I tell you what's my aim. It's every evening on a big screen, hosted by celebrities. I had a dream about eating and killer whales. It is the feeling of my body, it is the feeling of mine. And when we come home, we want it quiet and calm, want you to sing us a song. When we come home, we pull the curtains down, making sure that the TV is on. From off to on, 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 from off to on. Вот. Какое шоу. Вот, давай тогда Риту, да? Да, Риту, и потом концов, собственно, Баффа. Shiny blood red fingernails are tearing through my skin. My body's weak, it slowly gives in to Rita Hayworth in Technicolor. Blood and sand and fingernails have blinded all my eyes. Two on my face, two on my hands, two on the left and two on the right. Blindfolds and silver screens. There was no pain, no fear, no doubt, since you pulled me out from heaven. So here's my refrain, I live in hell and you
been expelled from heaven. I think I was in heaven. So here's my refrain. I live in hell 'cause I've been expelled from heaven. Спасибо. Вот. И вот 46. Есть 4 минуты? Я не знаю. Ну как, заканчивать или играть? Все, минуты играем? Да? Заканчивать. Нет, все, все, все. Да, да. Все, мы собираемся. Все, пропустили, надо было раньше. Все, тогда всем спасибо, это было... Тогда лучше тогда вот такого, чего еще не играли. На бис, Эйпмен, быстро и все. Ну быстро, да? Да. Быстро, да, очень? Не, ну... Спасибо, это была группа Eat Rust с Максимом Нагорным на барабанах. Спасибо. На барабанах. На барабанах. Очень рад всех приветствовать. Это второе мероприятие из цикла Dark Hipster Rise. Да, да. А, наверное, будет и третье мероприятие из цикла Dark Hipster Ice. Art, да. В общем, сейчас готовится выступить группа из Подмосковья. А это, собственно, был рок-бенд из Венгрии. Да не только из Венгрии. Сейчас вот подъезжает одна из команды Crimson Butterfly из Нижнего Новгорода. Они выходят из Оксана и продолжат играть после Г5-54. А вы о чем будете играть? Ну, мне кажется, у нас, как обычно, такая длительная тема, развивающаяся о народной музыке.
ну, в таком переосмыслении ее народной музыки 21 века, наверное, 20-го, я не знаю. А я вот сегодня вышел на смену в трубопрокатном заводе, и вот не все знают слово «нойз», как бы. Не все, как бы, граждане Российской Федерации. Можете пояснить слово «нойз»? А, мне кажется, что как раз сотрудники трубопрокатного завода, не руководящий состав, а именно, вы знаете, такие рабочие, которые прокатывают трубы, как раз они очень хорошо с этим знакомы и используют перуши, чтобы как-то вот его компрессировать. Итак, основе с композиции ждем команду Г-554. Если вы сотрудник трубопрокатного цеха, то вам будет эта музыка понятна без наших комментариев. И, кстати, там вот на трубопрокатном заводе там была такая, как бы, ну, некоторая схема карьеры внутри цеха. Она начиналась со стажера, а после, это я сейчас не шучу, потом ты идешь солдатом на год, а потом уже после солдатом на год ты уже, как бы, рабочий в смене. Вот. И все заканчивается начальником цеха. И вот только когда ты становишься начальником цеха, все ступени белые, а когда красная ступень, тебе выдают, как бы, Вольво, жену 40-летнюю и маленького мальчика. А до этого ты просто работаешь, как бы, там течет металл реально. И еще это белая металлургия, как ни странно, да, то есть вот днем я работал на белой металлургии, а сейчас вот, да, Кирпистер-арт. Вот видите, как бы все последовательно должно быть. А можно девочку метал мальчик? Нет, ну если вы хотите девочку, вы там на молокозавод идете, да? А вот тут все. За вас уже как бы все. И не надо беспокоиться вам, да? Вот я вот мне 33, а у меня детей нет. А вот стану начальником цеха, все, сразу. И Вольво. Вот. А в кредит? Все сразу даю. Какая модель там как-то определяется? Вот ценовой диапазон? Нет, ну там как бы специальный иллюстратор работает, и как бы все абстрактно должно, да, вот как в Симпсонах. То есть, ну, видно, что машина модная, но непонятно, какой модели. Да. Так, ладно, Dark Hipster's Art продолжается, когда Dark Hipster's Eyes. Скоро будем раздавать черный лед. Г-554 готовится. Я вот сегодня вот опять же, я хожу, пожалуйста.
Я
Давайте с ипонезами начнем. Ладно, я так задумал. У тебя медиатор стоит дороже, чем твоя гитара. А что за Это уже твой.
Не, я могу вам
Thank you.
Раз, вы меня слышите? Дорогие друзья, мы продолжаем. Это Dark Hipster Rise. Выступала группа V554. Дело в том, что они сыграли свою часовую программу за полчаса. У них сегодня еще один концерт. Могли их отпустить. Все-таки как бы нойз популярная музыка сегодня. Вот, непонятно было, как вы кричать из зала вот в честь группы какие-то речевки. Как вообще их надо кричать? Я на этот раз кричу, это раз, а надо что было кричать из зала? Мне кажется, что просто лучше внимательно слушать. Это же такая музыка, которая рассчитана на такой вот, мне кажется, просмотр одному в комнате прослушивания. Вот под это видео оно очень хорошо вообще совпадало, мы очень долго подбирали. Это такие украинские, наверное, это скорее, наверное, украинские испытатели, которые попали на Оскар, закрыты уже 10 лет, находятся в центре города Винницы, и вот они его исследуют в течение полутора часов. Так, вот. Да, готовятся наши гости из солнечного Нижнего Новгорода выступить. А чем известен город Нижний Новгород? А он прежде всего известен... всего две таких самых известных места. Горьковский автозавод и город Бор. Да. А дело в том, что так как у нас... давай. Меня выключил. Нет. Подожди, Антон, еще... Тамаш, еще расскажу. Еще, да, город Нижний Новгород известен нойз-дуэтом Crimson Butterfly, который сейчас готовится выступить, одевает свои красивые костюмы. И дело в том, что сегодня дуэт Crimson Butterfly выступит как трио, вы вместе с танцором, который создает такие маски, его зовут Мел Корпс. Вот, и нам надо чуть-чуть как бы сдвинуть столы, чтобы танцор мог танцевать. Он там... Нет, надо сдвинуть столы, чтобы танцор мог танцевать. Тамаш, можем чуть-чуть сдвинуть столы туда, вот те стульчики убрать? Ну не сильно, просто чуть освободим место. О, супер, да. Вот. Да, я думаю, места уже хватит. Вот. Ладно, так как у нас есть лишние 5 минут, традиционная рубрика для мероприятия Dark Hipster Rise. Расскажи сон. А может у кого-то есть смешной сон, который ему приснился за последнюю неделю? Ну какой-нибудь веселый сон там. Какой-нибудь, какими-то сюрреалистическими нотками, я не знаю, там приснился. Ну вот вам какой сон последний приснился? Нет, вот последний неинтересный. И предпоследний неинтересный. Мне вообще снятся неинтересные сны. Вообще сны — это не очень интересная вещь. Жизнь куда интереснее. Реальность! Реальность! Очнитесь, блядь! Вам не снятся сны? Вот видите, как бы все волнуются перед выборами, даже некоторым перестают сниться сны. Но у нас, мы специально готовились, приехала художница Аня, вот художники, вы знаете, они как бы такие натуры сложные, как бы, им всегда есть что сказать, и сейчас мы будем сон Анны Ротаенко в эксклюзиве для Dark Hipster Eyes. Приснился сон в ночь 7 на 8 февраля в Москве. На новой конечной станции метро по обе стороны от станции идет работа.
одной стороны, за глухим забором и рытвенной с коммуникациями, примыкающими к рельсам, ударными темпами происходит капитальный ремонт и техапгрейд завода, располагающего... Сейчас, подождите, айфон потух. Вот, все. Так. И капремонт, и техапгрейд завода, располагающегося на все окрестности. На другой некая контора затеяла отделочные работы в бывших складских помещениях, а ныне офисах класса Б. По обе стороны от станции копошатся рабочие в оранжевой униформе. Зима, груда грязи, затянутые тонкой кромкой льда лужи, спорные трубы канализации, в вечных сумерках кромсают медленные снежинки. Я и некоторые другие художники буклюем работой по обе стороны рельс, помещая таким образом две смены в один рабочий день, пользуясь эффектом невидимки, который продает рабочая форма. Мы перемещаемся двумя предприятиями с помощью тайных, приделанных к оградам и покрытых... О, еще раз. Это здесь, да? Блин, нет, вы знаете, мужчины. Сейчас, подожди. Вот такие страшные сны, мне такие же точно снятся. Непонятно, в чем добавочный элемент. Постоянно работаю в каких-то костюмах, перемещаю. Блин, ну, ты... А чем закончилось? А, да. Ну, да, такие странные... А, вот тут передают, что сон закончился хорошо. Когда закончилась смена, мы все пили шампанское. Но мне кажется, это ничуть не... Саша, короче, потому что две смены отработали в заводах. Такие, ну, бываем, там, красный, по-разному, когда бывает, понимаете? Да, но на самом деле, постоянно попадаешь на капремонт, и в этом смысле, конечно, сон не содержал никакой добавочный элемент, это не очень весело. Так, а мы ждем группу Crimson Butterfly, вот-вот они выйдут. Но мне кажется, даже шампанское для них не скрасило конец. Ладно, ждем группу Crimson Butterfly. Yeah.
Thank you.
Что с ним затем? Пока он не закрылся. Осталось 15 минут. Да вообще, да. Сейчас только можно напишешь? Ну да, да. Да, я пишу. Вернусь сейчас. Это Миша. Это была группа Crimson Butterfly. И медиатор с тем контентом. А у них мы так интенсивно снимали, что у нас закончилась зарядка на айфоне. Может, есть у кого-то зарядка на айфон? Нет, или у вас сейчас закончится? Так, а вот группа Crimson Butterfly приехала из Нижнего Новгорода автостопом. Ну, а ну вообще как впечатление? Мы решили, как коммерчески мы звучали. А, все. Вот, собственно, группа делает какую-то карьеру в нойз-бизнесе Москвы, ездит на плацкарте, территория. А раньше они приезжали буквально вот на своих двоих автостопом. Видите, как бы это пример для всех нас. Вот просто надо сыграть 10 нойз-концертов. А вот Димка Манишин пришел, он сейчас что-то прочитает из Мандельштама. Кого зовет? Это Мандельштам. Мандельштам. Могу зарядка, телефон, что приехать, такую в Москву. А, ну вот. Ладно, итак, мы ждем группу Иша, она сейчас будет выступать. Это так, Hipster Ice. Вот. Не забывайте покупать черное мороженое в баре. Тогда будет Dark Hipster Ice 3, может быть. Вот, а готовится выступить группа Иша. Спасибо, группа. А, да. А, нет, я ведущий просто. Сейчас. Давай я презентую. А, давай, давай. Но у нас сегодня поэтически сложно. Да. Надо подходить. Надо наклоняться. Наклоняться? Группа Иша не наклоняется, они выступают. Просто так, а? Группа Иша — это святой космос. И они вас зовут прямо сейчас. Просто ждите, и буква М, которая существует в моей речи, это пережиток динозавров, которые говорили о том, что группа придет и их скажет, чем лучше. Это даже будет даже и... А, Петя, сколько ты еще даже не называлась еще. Меня туда выгнали два раза. Два. Я, в принципе, с домашнего не играю. Ну, как бы, играйте, но и мы... Так, да, пожалуйста, вот сколько. Thank you.
Спасибо всем группам, спасибо Crimson Butterfly, что приехали из Москвы Новгорода. Спасибо и Trust, группе из Венгрии, представляете, люди из Венгрии. Из Венгрии и Словакии. Из Венгрии и Словакии, барабанщик словацкий. Вот интернациональный коллектив. Еще была группа 5.54, G5.54, но они ехали из Подмосковья, в принципе, там близко, как бы. И, в принципе, им можно занять. Респекты можно не выказывать. А это было Крио Ниша, еще 3 человека, Антан Зинсневич на синтах, Дэнни Дрейзер, наша барабанщица. Вот, если мы как бы принесли прибыль в бар, это пили раф, то скоро будет Dark Hipster Rise 3. Вот, 3. Все, спасибо большое. Ништяк.